Вот они переметы пошли. В юго, блин. Видимость хреновая. Юго снова заметает следы. Не, дорогу видно, нормально. Пойдет. Свет убрать. Сейчас смотрю, с палочки вышли, короче, я их тут обогнал только. Они дорогу уступили. У каждого рация есть. Давай, говорит, обгоняй, обгоняй. Их трое было. Отпустили меня, дальше поехал. Они медленно едет уже там. Километров 40, может 30. Ладно, доброго нам пути. И вам хорошего настроения. Выходного дня. Оба-на. Ветрище какое. Deep House. Обалденным узлом. Подбадривает. Можно сказать, тащусь от этого музона. Особенно Deep House, релаксом, что-нибудь перемешечку. И женский голос обязательно. Идем на прорыв. Ближе к Тюменьке он вообще еще бушевался, снег-то вообще прям не дурак идет, заметает следы. Блин, там на базу-то залезу, не залезу я, блин, как там, че, блин, говорят, что ночью выгружают. Звонил Санька, который там был, и мужичок на загрузке в этом Новосибирске тоже говорит, ночью, говорит, могут выгрузить.
Вот хочу добиться цели, достичь цели. Ночью выгрузиться, если, конечно, получится. Речка Тобол или Тобол, блин, Тобольск. Блин, пол всю прошила, в снегу, как снеговик. Прям недорого херачит. В Москве приперся, блин. Снег, циклон этот снежный. В принципе, так и должна быть зима такая. Давно такой зимы не было. Давно. Осталось километров 80 до места. Примерно. Иду 75, недорого. В принципе, машина держит нормально. Снижайте скорость, увеличивайте дистанцию. Снегопад. О, елочки пошли. Елочки и иголочки. А то в той стороне Омск, Новосибирск, одни березовые рощи. Ну и ветер, естественно, поменьше. Что-то там аварийка вдалеке, что-то там моргает. Интересно. Газку немножко хватит не тормозить. Коллега там встал. А, это полицейские. Блин, аварийная ситуация создает, да? Блин. Не тормознули, это хорошо. Ну, у меня, в принципе, еще не закончился режимчик. Нормально. Еще не подает звука, что хватит ездить. рублей 15 копеек топливо. А я заправил 49,75. Как-то на этой стоянке ночевал. А что у нас за город такой? По-моему, на это или нет? Радио поймал. Тони Брэкстон. По-моему, если я не ошибаюсь. Блин. Что как хреново ловит-то? Воспитатель Приполе и вот. Что-то хреново прям. Прием какой-то. Время вообще осталось чуть-чуть. Ну сейчас отстойчик, если что сделаю, час лишний возьму. И до конца доедем.
То метет, короче, то послабее снег сейчас идет. То вообще дурью прям хлопья такие летят. Анимация куда-то полетела. Еще пост прошел. То есть там экипаж стоял первый, да, а это пост уже прошел. Тюменский. Нормально. Прилетели. Сейчас будет навигатор включать, куда мне что тут ехать. А там дальше включусь, если что. Ну все, я прибыл тут. Короче, вон та скамеечка вот крайняя. Вперед меня он уехал. Я еще 2 часа спал, там валялся. Он уже здесь. Вот это Рено. А, нет, не Рено. Это овечка. Американец стоит. Я их не видел там, не грузились. Вот. Скамеечка, да, со мной мужичок тут. Говорит, ночью вроде как бы угружает. Нихуя там тишина, он что-то там бодит. Ладно, до утра. Всем спокойной ночи. Снежище навалило, пиздец.